Привет, ребят! Давно не снимал видео. Сейчас мы с Кириллом пойдем. Я даже не знаю, как показать. Ну, короче, там вот сзади лесопосадка. Сейчас 2 января. Ой, 1. 1 января и время 6:30. Время 6:30, вот. Утро. И мы сейчас пойдем туда. Я буду снимать фонариком. Надеюсь, телефон не сядет. Погнали. Я полностью отмерз. У меня выключился телефон за все это время. Потом я его кое-как нагрел лайфхаками. Я вам потом скину видосик. Точнее, ставлю сейчас видосик, как я его нагрел. Уроки выживания с Кириллом. Давай, я снимаю. Снимаешь? Берем ушанку, вот так одеваю. Сверху капюшончик, видите? Короче, смотрите. Достаем наш... Смотрите, он бухает. Ты чё палишь, контору? Телефон, неважно какой, даже Nokia... Не, Nokia 33 не выключится. Суете сюда, типа вы разговариваете с кем-то. Еще и так ходите, и он у вас согреется автоматически. Не благодарите за лайфхак. Мы сейчас находимся в поле. Время у нас, смотрите, почти 7 часов. Проверяй наш телефон. Прошло немного времени. Подождите. О! Лайфхак. Заработал! Вот. Значит, мы пришли в лесопосадку. Точнее, за город. То есть, вон там лесопосадка, а там город. Ну, вы видите, вон там светится что-то. Вот. Еще у меня другой телефон. Сейчас. Ну, точнее, у меня больше нет айфона. Короче, я не знаю, что сейчас будем делать. Подождем, пока мне выключится телефон, и с грустными лицами пойдем домой. Я еще завтра что-нибудь поснимаю. Думаю, вам понравится. Поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну а мы начинаем. Я хотел показать вот это. Это Она, не кстати, замерзайка. Это не замерзайка, да. Сегодня мы будем за городом пить не замерзайку. Мы специально вышли за город, чтобы этого никто не видел. А у нас дегустация. Да, я сейчас посмотрел. Типа... Ну, мы еще и крышку потеряли. Пофиг. Похрен. Он пьет за здоровье своих подписчиков. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И это все ради вас. Смертельный номер. Покажи бутылку. Он еще не допил. Видите, у него на щеке даже это не замерзайка осталась. Он не может это допить, потому что это очень смертельный номер на самом деле. То, что зубы болят. Ему остался еще там глоток буквально. И он это сделал, да? Да, только не полей. Он это сделал. Расскажите о своих ощущениях. На вкус, как не замерзайка. И да, мы не мусорим. А вы пробовали не замерзайку? Да. И как вам на вкус? Ну, знаете, на самом деле, на вкус как АТЦ, смешанный с Не замерзайкой. терафлю. Вот. И еще, после того, как смотришь в этот цвет, оглядываешь когда-нибудь, и ты ни хрена не видишь. Вот смотрите, яркий Да. он. И хоба, ничего. Все, вырывай. Садись, Лёш. Что делаешь, Кирилл? А? Короче, мы сейчас будем разжигать костер. О. Они продолжают, серьезно? Кого, салют? Да. Давайте салют разожжем. Салют сжечь? Мы, кстати, сейчас зашли в пятерочку. Ага. Чуть-чуть бумаги взяли. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Это надо было снимать.
Так, ну что, мы практически на это. Вот тут наш огнево будет. Вот, мы все сейчас положим бумагу, а на верх бумаги вот это вот все. Выживальщик поджигает костер. Получится ли у него это Ого, первый раз не то, что у нас вчера. Давай с этой стороны. Салют всем, кто не дремлет. Мне, короче, что-то не спится. Поэтому О, зашибись. слушайте мою хуйню. Мы в поле. Жгем костер. Мне кажется, это странно будет выглядеть, тебе не кажется, нет? И они зашли такие в пятерочку и забрали всю стопку этой бумаги из пятерочки. Теперь смотрите, сколько у нас идет. Сейчас я вам покажу. Не, на самом деле, это страшно идти. Еще тут пахнет костром. Вот. Вон там деревья. Ну, видите вы. Я просто не хочу идти в этот сугроб. Вот. Проваливаются ноги. Да. И мы жгем костер в лесопосадке. Боже, что может быть прекраснее? Вау. О, Мои лавахаки помогут всем. Это было опасно. опасный трюк. Повтори все. Просто посмотри на ее довольное лицо. Думаешь, неудобно одной рукой? Вот видите? Вот ее довольное, задумчивое лицо. Не реклама, ребята, запомните. Горит. Я надеюсь, что нам после этого Магнит предложит контракт. Смотри, как много ровно начало гореть. Да, я вижу, прям идеально. По контуру, смотрите, ребят. Мы разожгли огонь побольше уже. Смотрите, он прям такой нормальный. Вот. Мы дожгли костер до самой земли. Смотрите. Жесть. Ты со мной, сама не знаю зачем. Это все, что осталось после нашего костра.